Здравствуйте. Здравствуйте. Вот я лежу так спокойно, смотрю телек, видосики, клавиши ногами переключаю, и мне нехуй делать, прям полностью нехуй делать. Просто смотрю телевизор, жру мандарин и переключаю клавиши на клавиатуре на телевизоре. И вдруг я проглотил одну семечку, как не соль мандарина. Эта срань не подошла мне в жопу. Я проглотил, проходит 5 минут. Чувствую какой-то дискомфорт именно в жопе. В жопе. Ну, дальше чувствую какой дискомфорт. Ой, бля, я себя херово чувствую. Чувствую себя херенно. Ну вот, чувствую какой-то дискомфорт. Я стою так из жопы. Кричу, больно. А это семечка мандарина. Та, которую я съел. Проглотил. Не хотел. У меня просто жопа болела. И на этом все. Покеда.